Вот похитители. Да. Людей. Геноцидники народа Украины. Ну что, Наташа? Доброго ну, занимаешься? Так? Похищением людей? Да. Ребята, вот это с Мелитополя. Я за Париж. Какая разница? Ты, Наташа, не Наташа. Отходите, мы пиши за человеком. Которого вы похитили. Отходим. Я говорю, отходите. Зачем вы похищаете людей? Из чего? Зачем? Вы документы ваши. И ваши документы, пожалуйста. И ваши документы. Закон о полиции, выполните. Народ Украины. Народ Украины. Алло, мы здесь. Мы здесь, выходите сюда. Народ Украины здесь. Народ Украины разговаривает украинскую Да что ты говоришь? Откройте а статью Конституции, если ты, ты ее знаешь. Забыла я тебя спросить. Выходи сюда. Чего а, тебя насильно сильно удерживают? Старший дизнавач, сектора дизнания, ведь было полиция. А? Четыре ГНК за области. Да, Так, ноль два. Да, что сказали? Выходи сюда, выходи, ничего не бойся. И тут, и главное, повестку не бери. Вон есть решение апелляционного суда, пусть они читают. Выходи сюда, ничего не бойся. Эти продают народ Украины, вот эти. Ты не вызнаешь народ Украины? Ну, не вызнаешь народ Украины? Ребята, вот этого распространить все. В Украине по замежам, и которые не вызнает народ Украины. Пропустите человека. Пропустите человека. Протокол задержания выписывайте. Выписывайте протокол задержания. Еще раз говорю. Выписывайте, что вы стоите. Вы э, вызывай сух. Что, не понимаете, mm -hmm. что он говорит? Так, покажите свои документы. На какие можно вам сказать, чтобы вам понятно было? Эти вас привезли. Або протокол задержания, або выпускаете людину. На каком подставе вы ее задерживаете? Я говорю, ваши документы. Помечник. Выполните закон о полиции. Живого, ваши документы. Живого. Я вымогаю из вас. Власть в Україні є народ. Ваші документи. Я зараз вимагаю надати мені ваші документи. Надайте мені своє службове посвідчення. Саме службове посвідчення. Чоловіка судяться украли і сразу увезли. незаконно на ВЛК. Заставляют, не выпускают. Вон он стоит, видите? 911, до полного ознакомления, До полного ознакомления. У вас написано до полного ознакомления. Пожалуйста, надайте. До полного. Без посторонних предметов. Надайте, будь ласка, ваше службовое посвящение Без посторонних предметов. Полис, у вас написано полис. Где С вы улица, живете? В Украине, вы кому да, служите? Мешками. Вы Америку? в Украине. Нет, вы Нет, служите не Америке. Поспорили. Еще раз говорю, почему у вас написано посвящение полис на, на английском языке? И вы мне еще говорите, что я на русском языке общаюсь. Так, ну, так. Почему у вас на английском языке написано удостоверение ваше? Надайте да мне, надо живчина, ваша служба упосчена. Слит на постанове 1137. Говорит министров. Нет, это у вас тогда Служба упосвечена дайте. Служба посвечена, выпускайте, выходи. Выходи, я говорю. Ничего ну, сразу. Бери, выходи. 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 Выходи, выходи. выходи. выходи, человек. Да не спрашивай, выходи. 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 Все, пошли. Все, свободен. Насилие, продажа людей, не имеет словодавности. Ничего не подписывал. Все, красавчик. Народный суд он будет. Продажник. Все, видите как? А так бы его никто бы не выпустил. Просто. Сейчас бы уже отправляли. Вот такие вот ухылянты в форме. При каких условиях где кидаться делать? Подъехал клиенту подъехал наряд, сказал, что моя машина находится в розыске. Машина, я, не я, ты? Я и моя машина. А, ты и твоя да, машина. В а, и... А, они показали этот розыск? То нет, есть, нет, они просто... Не قال, не ни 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 него... Это они просто одного одного. Это на словах показали. Патрулька, патрулька или Вроде патрулька. А где они стояли? Они не стали, они за мной были. Они за тобой были. Хорошо, звонили они кому-то? Звонили. ТЦК, по-моему, звонили. ТЦК звонили, да? Не садись больше никогда Паша, подальше, в, в машину. Так а что? Смотрите, они сказали, машину там оставить. А машину там оставить.